Здравствуйте все! Добро пожаловать на канал Магия Песка. Старинные турецкие гаремные гадания на песке для вас. Мои дорогие зрители, гости, подписчики, всех вас хочу поблагодарить за ваши лайки, хорошие добрые комментарии, за вашу поддержку моего канала. Земной вам поклон! Давайте сегодня сделаем отсыпочку на вас и вашего любимого человека. А тема звучит так: будет ли между вами примирение и восстановление ваших отношений в ближайшее время? В ближайшее время загадайте себе самостоятельно. Настраивайтесь, загадайте себя, загадайте его. И давайте будем смотреть. Я убираю Назар, прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только самую важную, нужную и полезную информацию. Угу. Какая накаленная между вами обстановка. Послушайте, вы обижены, а мужчина прям совсем обижен. Прям как будто бы искорки от него отлетают. Что-то он там себе накрутил, намутил. У него к вам очень серьезные претензии. И как-то считает, что вы его уж совсем обидели. Вообще, на самом деле, я не вижу готовности мириться. Но вы не спешите пугаться. Это лишь только начало рисунка. Что-то вы уж совсем друг от друга отвернулись. И, возможно, да, причина была основательной. Но вы не понимаете. Вы высшими просто повязаны. Вот между вами есть связь. Очень тонкая, но невероятно прочная. Эту связь невозможно разорвать. Ни вашим желанием, ни желанием, например, какого-то третьего человека. Вы сейчас как будто бы на резинке, да? То есть вы друг от друга как разошлись, разбежались, но резинка скоро дойдет до точки упора. И вас с большой силой друг к другу вот просто в объятия кинет. Вот так столкновение будет, прям столкнут вас высшие силы. Это у вас обязательно случится. Но давайте разберемся. С вашей стороны очень много претензий и что-то невысказанное. То есть, да, возможно, вы там в чем-то обвинили, как бы поругались, но вы все не высказали. У вас какие-то действительно очень серьезные болезненные претензии есть к мужчине. И именно эти серьезные болезненные претензии являются триггером на агрессию и на ссоры с ним. То есть это же не первая ваша ссора, у вас и раньше были с ним ссоры. Чего-то вы ему не высказываете и не досказываете. И из-за этого одни и те же грабли постоянно. Разберитесь, пожалуйста, с собой, подумайте, повспоминайте. Я думаю, вам есть что вспомнить. И пусть не мне, да, пусть себе хотя бы пообещайте, что в следующий раз вы мужчине вот именно все эти претензии выскажете. Не выскажете, а скорее как обсудите с этим мужчиной все ваши претензии. Это важно. Это важно, чтобы ваши отношения не были вот этим топким болотом от ссоры до ссоры, а чтобы отношения развивались, шли вперед, и чтобы вы все-таки жили в ладу, в миру и в большой радости вместе. Вот, есть. Здесь есть у вас. Накипело, наболело. Что касается мужчины, да он вообще ничего не понимает. Он не понимает, он считает себя жертвой, он считает, что вы его там, просто так обидели, да, за нечего делать. Вот, у вас типа плохое настроение было, либо у вас там ПМС какой-то, да, и вы на него вот сорвались, обидели мальчика, и он такой теперь несчастненький, пошел зализывать себе раны. А вы знаете, что он у вас тут отвлекается на что-то? Не могу сказать кого-то, но что-то. Может быть, выпивает, да, может быть, да, что-то себе там лишнее позволяет. Но он говорит, меня же обидели, мне же больно, да, мне же нужно успокоиться. Вот, он что-то прям, что-то у него все там гудит, да. Смотрите, чтобы он так не спился. А то, знаете, там рюмочка за рюмочкой, бутылочка за бутылочкой. И привет, алкоголизм. У него то ли склонность есть, то ли у него в роду алкаши были.
То есть это как бы для него противопоказано на самом деле. Так, я бы вообще сказала, что вы говорите на разных языках. Вот, видя его позицию и вашу, но понимаю, что это не так. Мужчина, в принципе, он не глупый мужчина, да, но он привык к прямой речи, да, то есть ему нужно говорить прямо. 1, 2, 3, там, А, Б, С, да, так ему нужно говорить. А вы немножечко витиевато разговариваете, намеками, полунамеками. У него от этого пухнет голова, и от этого идет раздражение. Не понимает девочка, что он сделал не так. Он не понимает, чем он вас обидел, какое преступление он перед вами совершил. Вот, занял он позицию жертвы, теперь сидит, себя утешает. Так, чувства у него к вам очень серьезные, очень серьезные. Он вас любит, и он это понимает, он это принимает. От этого ему еще больнее становится. Знаете, он как вас выбрал. Да? Если вы просто встречаетесь, то он вас выбрал в своей спутнице жизни. Если вы уже с ним в паре, в браке, то он хотел бы прожить с вами всю жизнь, только лишь с вами. Другая женщина ему не нужна. Вот хочет только вас и только с вами. Как вы ему идеально подходите. Вот это он понимает. Сердце у него болит, душа болит. Почему-то хочется, не знаю, что-то сделать противное вам. Не то, чтобы он хотел отомстить, скорее он бы хотел, чтобы и вам было так же больно, как и ему. Но опять же, это не месть. Это не месть, это типа вот почувствуй то, что чувствую я. Да? Может быть, в следующий раз ты не будешь со мной ругаться, либо не будешь ругать меня. Какие-то противные поступки либо были, либо он замышляет какие-то противные поступки в вашу сторону. Да. Кстати, кто-то из его окружения на вашей стороне, какой-то человек, либо даже несколько людей, как будто бы они ему все время говорят: ты дурачок, что ли, да? Зачем же ты с ней ругаешься? Хорошая женщина, вы хорошая пара, да? Зачем это все нужно? И вот как кто-то пытается призвать его к порядку, но он этих людей не слушает. Не слушает, там прям уши закрывает, говорит: все так, закрыли тему, да, я не хочу на эту тему общаться. Об этом говорить я не хочу, обсуждать это. Ой, противный. Так, вот он случай, который вас соединяет. Но это явно идет какая-то случайная, спонтанная, но параллельно срежиссированная высшими силами ситуация. То есть я вижу, что вы в своих обидах, он в своих обидах, а вот выше говорят: сейчас мы вас помирим. Вас поместят вдвоем в какие-то особые условия. У кого-то отыграется праздник, у кого-то отыграются там общие знакомые, общее дело, может быть, даже какие-то общие обязательства. Да? Вот прям сталкивают вас лбами, и вы просто... вы не сможете сдержаться, что он, что вы. Вот прям кинетесь друг другу в объятия. Вот это я вижу. Потому что то, что между вами, это любовь. Любовь, понимаете? И ни одна обида не сможет эту любовь загубить. Вы сойдетесь, обязательно помиритесь. Только смотрите, опять не поругайтесь. Потому что здесь, кто будет первое прощение просить, да, вопрос станет остро. Потому что мужчина будет ждать со своей стороны, а вы, конечно же, будете ждать со своей стороны. Мои хорошие, давайте так договоримся. Вы, когда в следующий раз вас столкнут, встретитесь, вы, пожалуйста, не надо тут права качать, а возьмите и просто обсудите, да, предложите ему обсудить то, что произошло между вами. Расскажите свое видение, свою версию, и пусть он расскажет свою. Я думаю, что вы сможете так договориться, примириться, наладить свои отношения. Плюс вам нужно избавиться от этих ваших каких-то недосказанностей либо обидок. Обязательно нужно это все скинуть с себя. У вас, кстати, прекрасное будущее с этим человеком. Прекрасное. И смотрите, это будущее, оно потихонечку начинает раскрываться. Вот действительно раскрываться. Если встречаетесь, пожалуйста, на брак пойдете, 100% пойдете на брак.
Здесь высшие силы для вашей пары приготовили какую-то невероятную, уникальную программу. Программу счастливой жизни, хорошей, доброй семьи, либо даже приобретения каких-то, ну, побед, доходов, улучшения образа жизни. Что-то интересное будет происходить. Вы когда вдвоем, вы как сила. Такая энергетика излучается, очень позитивная и очень мощная. Такой энергетикой можно решить любую проблему, любую ситуацию. И когда вы вместе, вам не страшны какие-то вот болячки, заболевания, вот такие, знаете, плохие, которые на тонких энергиях сначала образуются, а потом уже на физическое тело переходят. Вам не страшно это, абсолютно не страшно, когда вы вместе. Но вы даже это ощущали, вот когда вы вместе, когда у вас все хорошо, вы даже спите лучше. Там меньше каких-то ощущений неприятных, да, меньше какого-то негатива происходит в жизни, там, неудач и прочих обстоятельств. Вы как друг друга защищаете этой энергетикой. Ну а когда вы врозь, энергетика не образуется. Могут быть и неприятности, и большие, и малые, и могут быть даже вот тотальные какие-то невезения. Не, вам однозначно надо быть вместе. Высшие силы, я вижу, вас, ну, не хотите, так принудят, да? Вас принудят, но, по крайней мере, еще одна попытка вас свести точно будет. Вот, воспользуйтесь этим моментом, миритесь, любите друг друга, и пусть все у вас будет замечательно. Так, мои хорошие, на этом все. Спасибо за внимание. Всем пока-пока.